Изінлер ағылып балылыр, еші бабалар базапингі на ойынға келген шон ұлысқа изін менді жетіршіміз. Добрый день, дорогие друзья! Сегодня артисты Хакасской республиканской филармонии имени Владимира Чаптыкова, фольклорный ансамбль «Ульгер» и ансамбль хакасского танца «Кунцузы» представляют вам новую программу по мотивам героического эпоса «Айхужин», созданную на средства гранта президента Российской Федерации для поддержки творческих проектов общенационального значения в области культуры и искусства. Огромную благодарность хотим выразить Валентине Евгеньевне Майнагашевой за изданную научную работу «Айхужин», записанную от Петра Васильевича Курбежекова. Сколько же скрытых богатств и необыкновенных историй хранит устное народное творчество. Пришло время увидеть невиданное, услышать неслыханное. Айхужин в переводе «Лунная принцесса». Так зовут озорную героиню, дочь коней. Она рождена в человеческом обличии и живет среди людей. Старшая сестра ее – хозяйка богатого чурта, страшноликая Хысхан, Дева-хан, которая заботится о ней. Хысхан понимает языки всех живых существ и однажды подслушивает, как Харахусхун, черный ворон, говорит о том, что Айна, злой дух, в образе Хупюр, белесый волк, собирается напасть на благополучно живущих людей и разрушить их жилища. Любимая всеми единственная Айхужин была очень обласкана и избалована. Однажды за столом, сладко наевшись, полно напившись, стала хвастаться. «Я сильнее, чем сам Харахан, владыка темных сил. Я могущественнее самих шаянов, творцов. Я выше всех». Напрасно все ее успокаивали и уговаривали. Разгорячившись, юная богатырша Айхужин силы в себе почувствовала и только сильнее зазнаваться стала. Недолго ей пришлось ждать наказания. Сами шаяны с небес спустились и, рассердившись, наказали Айхужин, вызвав темные силы расправиться с ней, заколдовав ее в птицу. Навстречу опасности отправляется хан Мирген, старший брат героини. В погоне за волком он находит его под нависшей скалой. Настигнув волка, хан Мирген понимает, что это не просто волк, а заколдованный злой дух Айна. 9 дней сражается с ним хан Мирген и побеждает, а богатырша Айхужин помогает, сопровождая его в облике сокола. Мирген возвращается с поверженным волком. Все люди изумляются, радуются, начинают пировать. В чувство возвращается счастье, лишь Айхужин печально, ведь в образе птицы много подвигов не совершит. Старшая сестра ее, страшноликая Хысхан, проводит обряд избавления от черных шалама и расколдовывает Айхужин. Теперь она не будет больше хвастаться, и ее жизнь наполнится новыми богатырскими подвигами. И сегодняшняя премьера посвящается 110-летнему юбилею Петра Васильевича Курбежекова. Желаем вам приятного просмотра.
Olganlarına oynap şireler, olganlarına oynap şireler. Sinir teste kagat kıstar olur ağızbin, kan bergen bastır şireler. Ötünini olsun bizi bir jaksı bastır şireler. Erten sıkan kan bergen, ildayın kanadır. Şabal sıralar kıskan şeşezi, şadım şatkanın gerek yolu. Asşım şadım zadı. Altın şartı gazı su, kulaza sazıza turşadadır. Arrağılan sülevlenir kan bergen, astık doğan isni odırı bızadır. As bazı asışıp, su bazı suşup, sulazı kodur şadadırlar. Sevgi çok kan bergen, şeşez namına koduradır. Şabal sıra kıskan şezezi, şabal püdüstük boğan. Araba ulince haraktı koladır, şipşo. Ақсын көзі хан берген, құлақ теске шытыран шылпаған оdır. Халық шын қадырған малның, сарын албан хан берген, халық шын ғашарды салбан. Қыз хан тумазның соңында, барша немізін жүретуді, үрей қапырын шыдады, қара түнді хан берген мұзы бұзады.
Thank you.